Лев, открой мне секрет. А мужчины плачут по ночам? Я знаю, кто тебе может открыть этот секрет, Татьяна. Этот человек не только может ответить на вопрос, плачут ли мужчины по ночам, но у него и самого, судя по его многострадальным стихам о Донбассе, наверняка периодически наворачиваются слезы. Встречайте, участники и лауреат различных литературных конкурсов, в том числе Всероссийского конкурса фронтовой поэзии «Литературная переправа», постоянный участник гуманитарных конвоев в Новороссию, поэт Брук Ветер! Здравствуйте, дорогие друзья! Да, стихотворение, о котором ребята сказали, мужчины тоже плачут по ночам. Оно о мужчинах, посвящено скорее, конечно, женщинам, чтобы они немножко понимали нас. Мужчины тоже плачут по ночам. Пускай безмолвно и не очень часто, пускай без слез, текущих по щекам, но чувствуя себя порой несчастным. Сидят себе на кухне в тишине, перебирая раненую память, глотают горький свет в ночном окне, исполненными влагою глазами, грустят слезами о былой любви, о детстве плачут, что не затянулось, и вспоминая о друзьях своих, чья жизнь, увы, короткой обернулась. Бывает, плачут от своих обид, бывает, от бессилья тоже плачут, пока весь мир спокойно ночью спит, в надежде, что вернется к ним удача. Мужчины плачут за свою страну, плачут за жен, детей, за папу с мамой, за всех, кто их не понял и поймут, за глупости, считавшиеся драмой. Да, как бы ни казалось странным вам, у всех свои для грусти есть причины. Мужчины тоже плачут по ночам, но остаются сильными мужчины. Спасибо. Знаете, это стихотворение я написал в самом начале специальной военной операции в 22 году, в феврале. Оно, в общем-то, охватывает весь период, наверное, с 2014 года, как все это было. Все это было на моих глазах, на ваших глазах. Собирались на сборных пунктах. Кто-то сам, как мог, напрямую, броник, берцы, таская в сумках, землю шли защищать, родную. В Добробатов, сливаясь стаи, побеждая бардак, стояли. Без довольствия, сквозь усталость, не одумываясь о медалях. Отбивали врагов атаки, силой малой рубеж держали. Ждали, лязгнут России траки, отбивались и молча ждали. Хоронили братишек павших, слезы лили в стаканы с водкой. По окопам смертью пропахши, под обстрелом прямой наводкой, только ждали и не сдавали. Гибли молча, сжимая зубы, мужики из каленной стали, не сверкавшие на ютубе. В это время страна визжала, очень трудно, скрипя, упорно. Накипь медленно, но счищала, обнажая дыханию поры. И смогли, дождались, воспряли, и подмога пришла как надо, и погнали врага, погнали, словно тварей пугливых стада. И победа не за горами, и страна, наконец, едина. Гордо реет родное знамя, и прикрыты отчизной спины. Это бремя, но честь и слава. Сам Господь это время кроет, а на том и стоит держава. Это бремя простых героев. Спасибо. Вы знаете, сегодня мы все с вами плачем за погибших в Луганске.
плачем за погибших в Белгороде. Они убивают нас здесь, они убивают нас там, они убивают нас везде, они хотят нас всех убить. Мы это знаем. И мы победим. Но я хотел бы сказать, почему мы победим. И я скажу это своими стихами. Мы не злобивый северный народ. Мы любим снег, бураны и метели, нырять в пучины южных летних вод, катать детей на ярких каруселях. Мы любим быть беспечны и шальны. Мы любим лето, потому что редко видим всю глубину и ширь родной страны, откуда никого не ненавидим. Мы сотни лет мечом встречаем чужаков. Под их разочарованные стоны и место есть в наших полях для их гробов. И раз 100 лет в этих полях мы их хороним. И после снова мы беспечны и шальны, живем в своих счастливых глухоманях. И счастьем этим, в общем-то, сильны, как нас чужими сказками не манят. Но непонятно злому миру наша блажь, раздолье и удалость нашей воли, и наш лихой, самостоятельный кураж, рожденные от пережитой нами боли. И снова войско собирает новый Рим и объявляет новый дранг на Хостен. И мы, конечно, снова повторим: мечи, поля, гробы, чужие кости. Однако этот круг пора прервать, пора пойти туда домой, к тем людям, навечно спесь их вековую разметать. Хотели варварами, что ж, мы ими будем. Обитель зла навек искоренить. Пришла пора, и мы сегодня в силе. Пора понять, нам не дадут спокойно жить, пока мы зло везде не победили. Спасибо. Ну и завершая свое выступление небольшое, я хотел бы сказать про нас. Мы Z. Мы Z. Мы Альфа и Омега. Мы перемерим этот в лучший мир. Мы из пыли дорожной и из снега, из злости и проглоченных просфир. Мы русские. Мы здесь по воле Бога. Мы никуда отсюда не уйдем. В наших руках для вас звенят батоги. И вы покаетесь во всем. Отныне вам не убежать, не скрыться. Мы очищение пламенем пройдем по всей земле, чихая на границе, зло рассекая огненным мечом. Вы думали, что вы нас усыпили, что вам поможет дьявольский морок? Вы сами себя в этом убедили. И вот теперь настал расплаты срок. Мы Z, мы Альфа и Омега. Ваш дикий ужас и извечный страх. И мы идем из края бурь и снега. И сам Господь идет в наших рядах. Спасибо, дорогие друзья. Спасибо. Друзья, ну я говорил уже, упоминал, что концерт наш на самом деле поистину уникальный, с такими уникальными людьми, с талантливыми исполнителями, которых, может быть, не увидите пока еще на Первом канале, пока еще. Но где вы еще